Старая власть, которая представлена в местные советы, она полностью себя дискредитировала. Мы видим, как общество выросло. Общество требует перемен, общество требует реформ. Но старая команда, которая еще от режима Януковича, она не то что не чувствует общественность, она дальше продолжает лоббировать коррупционные схемы. И в частности, нами, нами было принято решение о том, чтобы вести переговоры с депутатским корпусом, и с теми людьми, которые отстаивали честь Украины, и пригласить их в нашу партию. Мы намерены показать действительно не словами, а действиями о том, как мы заботимся о жителях области. Мы видим те коррупционные схемы, которые продолжают лоббировать старая власть. Мы в связи с тем, что не имели возможности влиять на данный процесс, не могли контролировать депутатов. Сейчас, в частности, в Днепродзержинске, мы будем принимать не только общественную деятельность, но и политическую. Прежде всего, мы должны понимать, что если мы что-то хотим изменить в нашей стране, в частности, на Днепропетровщине, мы просто обязаны брать на себя ответственность. Удар готов продвигать те реформы, которые прописаны, в частности, на нашей партии, на уровня Украины. Избиратели прекрасно видят работу местных депутатов. Мы видим прекрасно, что сейчас у депутатов есть все возможности, доступ к бюджету, доступ к департаментам. И мы видим, что на самом деле проявляют низкий уровень профессионализма. Прежде всего, да, у нас идет война. Но не стоит забывать о социальных проектах, о людях, которые меньше всего защищены в социальной программе. И прежде всего мы настаиваем о открытости бюджета. В данном случае в бюджете достаточно денег для того, чтобы выделять средства на те же дороги. Но если они будут выделяться эффективно, если не будут также отмываться через липовые фирмы деньги, ну, все зависит непосредственно от жесткого контроля общественности депутатов. И что их сейчас пугает? В том, что раньше они могли колуарно договариваться и вести свою игру. Сейчас общественность активизировалась. Но нужно также не забывать о том, что общественности нужно не только проявлять свой патриотизм, а и жестко контролировать депутатский корпус. И тогда мы увидим изменения буквально за пару месяцев. Потому что депутат, который распоряжается данным ресурсом, он будет понимать, что он должен отчитаться. Для этого также реализуется и программа электронной отчетности. Когда мы имеем возможность на сайте Горсовета видеть, куда направляются ресурсы и через какие компании они направляются. И когда депутат будет понимать, что общественность его контролирует, и что если он ведет какие-то тайные калуарной договоренности по отмыванию денег, он понесет на это, за, за это справедливое наказание. И нам необходимо показывать, что э, законодательная база у нас в частности с правоохранительными органами прежде всего работает. Ведь э, ну, мы можем показать, что если в частности чиновник был взят на взятки, либо же за какие-то коррупционные схемы, он несет справедливое наказание. Мы таким образом даем общественности и избирателю понять, что за любые действия он несет наказание. И мы можем видеть в будущем доверие, к, в частности, к депутатскому корпусу. Новые люди, люди новой формации, люди, которые стремятся к реформам, Люди, для которых независимость – это не иллюзия, которую нам навязывали последние 23 года, а смысл жизни, они должны понять, что прежде всего, если мы хотим изменить страну, мы должны начать с себя, мы должны меняться сами. Мы не должны быть аполитичными. Неважно, какой политической симпатии ты придерживаешься, но ты не должен быть аполитичен. Ты должен прийти, если это выбор, и отдать свой голос зом своего сердца. И тогда мы сможем увидеть изменения.